Всем привет, с вами Кронт. Это первая часть про механизм Майнкрафт. И в этой части я вам расскажу и покажу, как делать вот такой вот механизм под названием камин. Давайте посмотрим, как он работает. Нажимаем кнопочку, вот он горит. Так, давайте его сделаем. Скапываем такую букву Г. По ней проводим редстоун. Скапываем 2 блока вниз, ставим где-то. Ставим липкий поршень, сюда адский камень. Так. Сюда ставим раздатчик, заполняем его огненными шарами. Сюда ставим репитер задержка на 1, то есть без кликов. Так, ну здесь уже сама основа, вот так вот делаю, чтобы он был похож на камин вообще. Вот так вот. Так. И осталось нам один штрих сделать, это подставить кнопочки по бокам, нажимаем, вот он горит, нажимаем, все. Всем пока, с вами был Кронт, подписывайтесь на канал, лайкайте видео.